Привет, я в Московском зоопарке. Сегодня я покажу вам много разных животных. Здесь есть розовые фламинго. Много разных птиц и фазанов. Это утки. Это черный альф. Журавль Стэнли. Это японский журавль. Ребята, вы видели когда-нибудь рогатого ворона? Вот он. А это кабуар. Это болотная сова и ушастая сова. А это серебряный фазан.
Это королевский фазан. Это журавль Стэнли и обыкновенный фазан. Это ворон. Ребят, ну что, вам нравится Московский зоопарк? Давайте продолжать.